Всем доброе утро. Эдик с утра делает замочек, меняет. Плохо получается, да, Эдик? Да у меня нет инструментов. Стамеску надо. Сегодня 8 мая наступило. Погодка чудесная, яблонька еще цветет, пчелки летают. Какое 8? А не 7. Ой, 7 мая сегодня, да? Точно, сегодня 7 мая, я уже запуталась в числах. Ой, какое небо голубое. Яблоня, конечно, рясно цветет. Дай бог будет урожай яблок. У меня варится картошка-пюре. Такая хорошая картошка разваривается. На пюре вообще отличная. Это же гуманитарная. Гуманитарную картошку некуда девать. В общем, я решила сварить пюре. Диетическое. На бульончике картофельном. Без молочка. Так, ладно, пусть кипит. Крышки нету подходящей. Такая вот готова. Тут у меня сверху масло растопилось. Так, попробовать. Класс. Всем приятного аппетита. Картошечка пюре на завтрак. 2 фрикадельки, тефтельки из лосося. Это консерва в соусе бешамель. И соленья от тети. Кошка не заскочила. Не видела.